То есть очевидно, что страна сегодня переживает не очень простые времена. Мы издаем каталог полиграфии Украины, в котором достаточно много типографий, порядка 2600. Так вот, ну, каждый год, понятно, изучаем, актуализируем, дополняем информацию в нем. Из 924 киевских типографий, которые находятся в каталоге, Системная проблема в процессе опроса ну, стало очевидно, что испытывает 108%, поэтому успех типографии Вольф, который в кризис, ну не только ну как бы очевидно проблемы есть у всех, но в данном случае мы видим явное намерение развиваться в кризис. Ну а 108 типографий, и это порядка 20% от общего количества только киевских, как бы развиваться явно. Не готовы. Помимо всего прочего в Украине на сегодняшний день наблюдается явная стагнация полиграфического рынка. Стагнация влечет за собой демпинг. То есть очевидно, что количество заказов сокращается, есть некоторые вещи, связанные с колебаниями национальной валюты и как бы заказов становится меньше, типографии толкаются локтями. То есть это явная предпосылка искать новые рынки. Что касается продаж оборудования как явного критерия развития полиграфического рынка, на сегодняшний день оборудование ну, практически не продается, по крайней мере, новое. В сегменте офсетного оборудования объем продаж в 2013 году составил порядка 12 миллионов долларов. Это очень мало, потому что в хорошие годы он составлял более 100 миллионов. Продавались многосекционные, дорогие, огромные машины. Сейчас этого не происходит. Ну, в 2014 году ситуация была еще хуже. И типография «Вольф», между прочим, стала одной из немногих, кто инвестировал деньги в новые производственные площадки в 2014 году и в 2015. Были куплены машины и для офсетной печати без увлажнения, и новые офсетные машины, и даже новая производственная площадка как бы в другом городе. Что касается такого важного критерия выхода типографии в Европу, как импортозависимость. То есть очевидно, что в Украине не производятся расходные материалы для полиграфии. Прежде всего, достаточно мало производится бумаги и картона, поэтому как бы типографии вынуждены печатать на импортном сырье, использовать импортные другие расходные материалы, переплетные, печатные пластины, и многие другие вещи. Понятно, что введен импортный сбор в размере 5%, и все это тоже влияет на ситуацию достаточно негативно. Но эта ситуация компенсируется тем, что Европа пошла навстречу украинскому бизнесу и отменила как бы, таможенные пошлины. В данном случае мы имеем компенсаторный эффект. То есть, с одной стороны, Европа пошла нам навстречу, с другой стороны, очевидно, кто-то решил заработать на том, что она пошла к нам навстречу.